Топку все-таки покоробило. Ну, тут вижу цвета побежалости. О, стекло белое, явный перетоп. Эксплуатация. Тут будьте нате. Так делать не надо. Приветствуем! Начались майские праздники. Первый выезд на дачу, на шашлыки, ну и, конечно же, в баньку. Вот там она, сзади меня. Приехали в гости к моим друзьям, где лет 7 назад устанавливали печку Везувий для бани, дымоход по фасаду. И в начале сезона решили проверить, что необходимо сделать. Слушай, пройдем в баню. Подъем наверх на второй этаж. Комната отдыха. Вот печечка. 7 годочков уже служит. О, стекло белое, явный перетоп. И вот так вот загружают топку. Так делать не надо. Будем устанавливать сегодня Сабантуй ППС, для того, чтобы получить еще лучший порог, дополнительный побольше. Здесь у нас моечная, 2 душевых стойки. Так, сама парная по классике, по образу сауны. И вот то, о чем я говорил, почему сделан четверник, это вот горизонтальная труба. Задача была вывести именно в бок, но чтобы печь располагалась в этом месте. Противопожарка здесь по классике, стойки направляющие и базальтовая вата Роквелл фольгированная. И уже плитка зебрина, еще такая была, помню, польская. О, тут вот как сделали. 7-й год, если не ошибаюсь, но точно проверю по фотографиям и напишу, сколько же времени прошло. Дымоход лава с перлитом. Ну, тут вижу цвета побежалости, явный перетоп. Ну, здесь, соответственно, тоже. И здесь есть моментик перегрева. Ну, дальше труба уже чистая. При этом от потолка до трубы сантиметров 30. С потолком все в порядке. Но вот есть такой вот момент. Вот здесь тоже явный перегрев. Лучше поставить отбойный лист. Сейчас мы печку разберем и посмотрим, что же там у нас с ней внутри, что требуется. Так, ну частично подразобрали печку. Печь металлическая. Почему-то я думал, что печь чугунная. И она живая. С печью ничего не произошло, только окалина. Хотя эксплуатация, тут будьте нате. Но камни, да, стоит поменять. Камни стоит поменять. Так, у нас ППС 4. Брал я его исходя из того, что помню по памяти, так как прошло уже практически 8 лет, для установки в эту печь. Сама комплектация, воронка, нержавейка с чугуном и, конечно же, разветвитель. Сейчас попробуем все это дело собрать и установить в эту печку. Подготовили к парению венчики, травки, пихточку. Печку затопили. Адаптировали вот так вот воронку заливную от компании Сабантуй. Пришлось ее разместить вертикально. Сами шланги. Посмотрим, как будет работать. Даже самому интересно. Вот, трубочки пошли. Вот так, вот так, вот так, вот так вот вниз. И в обратку. Через верх. Затестим. Дымоход горячий. Перлит, лава. Пойдемте глянем на улице. Как он устроен. Классика дачная. Дымоходик. Вчера проверяли. Засаженность минимальная. Вот будет интересно, есть ли здесь пламя или нет. Но судя по цвету,
Здесь явно температура бывает выше 400 градусов. Давайте откроем аккуратненько и заглянем внутрь. Ну, пламени не видно, хотя печь топится. Не видать. Час 40 прошел. Посмотрим, что у нас по температуркам. Свет. Вот так уже. Ну, термометр показывает чуть больше температуру на камне, 140-150 градусов. В целом неплохо. Венчики готовятся. Будем сейчас испытывать правую пушку. Так, уже час 40. Температура верхних камней. Сейчас еще снимем пирометром. Посмотрим, сколько пирометр покажет. Тепловизор показывает 120 градусов. Узел подключения к дымоходу. Температура над печкой. Парение закончил. Пушку эту проверили. Адаптировать ее к металлической печке было сложновато. Пришлось ставить ее вертикально. Но в целом, если нет закрытой каменки в печи и хотелось бы получать хороший порог, то must have. Но есть один нюанс с чугунными ядрами. Не знаю по какой причине, сильный запах. Там маслянистый, как будто я где-то нахожусь на МТМ с дедушкой в каком-то заводе, что ли. Ну, не очень приятный запах. Надеюсь, со временем он пройдет. Печь уже прогорела, парение закончилось. Вчера не видел, но вот как листы выгнула, топку все-таки покоробила. Восьмой год.